Триумф Атланта с мрамором Кремнова, да. Биокамин. Так, вот у нас как будет выглядеть биокамин. Так, вот мрамор. Так, ну это мрамор сделан специально таким нависанием, это под заказ, это предусмотрено все. Так, вот как выглядит поталь, да, у нас. Вот такими искринки, да, дает. Так, ну вот, ну, в этом особенность, да, этой модели. По талию мы не делали, не крыли еще. Так, камины. Ну вот, все на этом, да.